Предлагаем вам рецепт, который очень эффективен при лечении любого кашля. Он содержит только натуральные продукты и не имеет побочных эффектов. Это совершенно безопасно и для детей, и для взрослых. Пить его можно всей семьей для укрепления иммунитета. Такой напиток не только избавит вас от кашля, очистит легкие, но и будет способствовать укреплению иммунной системы, предотвращению сердечно-сосудистых заболеваний, понизит уровень плохого холестерина, улучшит состояние кожи и устранит появление акне, очистит организм от токсинов. Он также является отличным источником кальция, который улучшает пищеварение. Этот сок имеет максимум полезных питательных веществ. Как приготовить этот чудо-напиток? Вам понадобится половина килограмма моркови, немного очищенной воды и 3-4 столовых ложки натурального меда. Как приготовить? Прежде всего необходимо очистить морковь, затем отварить ее до мягкости и сохранить жидкость, в которой она варилась. Охладить и сделать из моркови пюре. Добавьте мед к воде, в которой варили морковь, и это смешайте с морковным пюре. Напиток готов. Пить его можно в любое время, когда вы захотите. Этот рецепт очень старый и известный. Вы должны обязательно его попробовать. Это поможет вам очистить ваши легкие, и вы не будете иметь никаких проблем с простудой и гриппом. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.